Все, он растопил мое сердце. Прекрасный мальчик, прекрасный, да такой замечательный. Ну вот почему у меня такая тяга к собакам. Я скоро буду бегать за всеми собаками и пытаться их обнять, потискать. Он такой, как медвежонок. Замечательный пес. Теперь главное, чтобы он за мной домой не пошел, потому что у меня их 3 дома. Прелесть какая, не могу я.